Если враг не сдается, его уничтожают или склоняют к миру. По легенде, противник пересек нашу госграницу. Из 8-го армейского корпуса выдвинулись десантные и механизированные подразделения, и водная преграда в деле обороны для них не помеха. Изводные купели боевые машины пехоты, и БТРы стремятся подавить огнем и гусеницами натиск условного противника. Пантанеры выполняют сложное почти ювелирное в военной науке дело – наводят мост. Ведь через считанные минуты тут пройдет тяжелая техника. Я уважаю, что заложила оценку «добрый». Є деякі, звісно, недоліки, и в ходе этих мы и добываемся. Узгоджение, полный усилий, чтобы выполнить боевые задачи в частности в частном скажем так. Переправа, переправа, берег левый, берег правый. понтонщики, армейская элита, ее голубая кровь. От их четкой работы зависит успех боевого применения войск на любом ландшафте. Офицеры обеспокоены планами сокращения, ведь до конца года вооруженные силы Украины сократятся на 8 тысяч человек. Армию и так не слишком ценят в верхах. Зарплата выживания, снабжение скудное, да и техника старая. А тут еще и сокращение А якщо офіцери уволять, от, без пенсії, без забезпечення, то йому потрібно пере... перекваліфіковуватись, потрібно якісь кошти мати, щоб він отримав якусь освіту, то це буде дуже тяжко для офіцера. Якщо штат скоротять, то буде вже важче, тому що буде нагрузка на особовий склад. Парламентський комітет оборони і національної безпеки відклонив законопроект банковий. Читають, що армія нужна стране всегда, пусть даже і не в военное час. Загроз в світі менше не стає, їх стає тільки більше. І армія це не та структура, яку можна збудувати за півроку чи за рік. Зараз армія тримається лише на одній складовій: на офіцерському корпусі, на частині його, принаймні, яка ще пам'ятає, що таке повноцінна бойова підготовка, і це люди, які мотивовані служити державі. А вот держава до них постійно поворачивается необычным. экс министр обороны утверждает, только пять процентов военных проходят боевую подготовку. Внеблоковый статус требует увеличения количества солдат и улучшения армейского снабжения и вооружения. И сокращать армию нельзя. За полтора года не появилось ни одного программного документа, который бы определял перспективы развития армии хотя бы на три года, а 15 миллиардов гривен в госбюджете на будущий год слишком мало. Будь кому віддається перевага финансованию органов прокуратури, службы безпеки. Внутренних визг, милиции, податковой милиции. А с силы никого не сигавлюсь. Парламентский комитет уже обратился к президенту с просьбой пересмотреть планы сокращения. Виктор Деренюк, Тарас Чкан, служба новостей «Волна», Житомир.